Привет, друзья мои, с вами Олег Кошевой. Рад вас видеть на лайв-канале. Сегодня продолжение серии открытия посылок, распаковка. Я не знаю, когда эта серия была на основном канале. Многим нравилось, а многим не нравилось. Я ее перенес на лайв-канал. Вот, так что смотрим, все сноски в описании ставлю. Пришла мне посылочка с сайта Фонарик. Вот. Вы знаете, я постоянно там закупаюсь, постоянно там рекламирую их, рекомендую, потому что у них товар действительно фирменный, не просто какое-нибудь фуфло китайское, а именно нормальный товар, которым пользуешься, который долго служит. И вот сегодня очередная посылка с этого магазина. Сейчас я вам покажу, что пришло, и небольшой обзорчик, может, этих вещей сделаю. Вам покажу. Так. 3 предмета я заказал. Первый предмет — светильник для палатки. 350 люменов. Ну, это как подвесной фонарик. Именно для палатки. У нас периодически свет выключают дома. И я и для похода, и для дома решил заказать. Сейчас распакую, раскрою, покажу. Вот. Заряжается от USB. Морозова не боится. Влагозащищенность IPX60, похоже, 60. То есть влагозащитный. 25 метров вокруг освещает. Не знаю, Magnetic Base, что такое. Он магнитится еще. Ну вот такой фонарь. Классный фонарь, между прочим. Я уже очень-очень много там фонарей заказал, вы знаете, да? И это продолжение. Также на этом сайте я заказывал аккумуляторы, и к аккумуляторам я заказал зарядное устройство. Зарядное устройство на пружинах. Здесь можно любой аккумулятор ставить, большой, маленький. Вот. Здесь в табло отображается процесс зарядки, на сколько процентов заряжено устройство. Нужная вещь, полезная. Сюда можно любого размера ставить аккумулятор. Вот. Фирмы Феникс также фирменное зарядное устройство. Ну и последнее. Мне многие писали: Олег, хватит фонари заказывать. Все фонари заказываешь. Лина, иди сюда. Лина, иди ко мне, иди сюда. Все фонари. Закажи себе хороший нож. Я все думал, какой же мне нож заказать хороший. Думал, ну раз мы в походы ходим, в леса, в поля, должен быть нож выживания какой-то. А какой? Их куча, 1000. Пишу там говорят, этого нету, того нету. Что-то дорогое, что-то недорогое. Какая-то модель мне не нравится, какая-то нравится. И вот мой взор остановился на французском ноже. Вот такой. Фирма Pinel. Я хотел с деревянной ручкой, потом посмотрел, нашел нож выживания. Вот сделано во Франции. Made in France. Давайте мы его откроем. Покажу вам, как он выглядит. Фонарь открою. Ну и зарядное устройство. Так, фирма Pinel. Это известная фирма ножевых дел. Вот так она запакована. В принципе, разбираться должно легко. Вот такой ножичек. А Pinel тут закрывашка вот такого типа. Защелка. Хоп. И нож готов. Повернули опять сюда. Сложили и закрыли замок дальше. Все. Нож выживания. В нем есть некоторые функции. Первая функция, ну как нож, во-первых, да. Это номер 12. Сделано во Франции, даже здесь написано. Во-первых, нож. Такой в руке. Удобно держать. Ручка пластик. Такой не скользящий, хочу сказать. Вот. Дальше что здесь есть? Здесь есть свисток. Сразу в нем, так как это ж нож выживания, хороший громкий свисток. Потом здесь есть вот это стропорез.
Не знаю, где его применить. Можно, но как-то для людей он, наверное, нужен, раз его в нож. И еще одна функция. Вот так она не очень легко делается, но делается. Хитрый замок, в общем. Огниво. Не знаю, может попробуем зажечь. Ватный диск есть у нас дома? Да. Ну, зажгем сейчас огниво. Как раз костер будем И разжигать. здесь вот, не знаю, вот он, хитрый замок этот. А, ну это вот еще штука, можно веревку сюда протянуть, подвешивать что-то. Все. Вот такие функции есть в этом замочке, в этом ножичке. Специально выбрал. Называется нож выживания. В принципе, мне понравился он. Вот так, защелкнулся, все. И не теряется, видите, хитро. Классный ножичек. Пенель хотел давно себе. Вот он. Для леса самое то, я думаю. Здоровый, представляете, вот видите, в руке. Ладно, так, дальше смотрим. Дальше ножичек мы обозрели. А может вот так медленно провести, даже, наверное, показать ребятам. Ну-ка, как он стреляет. О, видали? Красота. Ножичек. Так, теперь фонарь. Я инструкцию еще не читал. Попробуем сейчас сразу разобраться на месте, как он работает. Наш фонарик. У Феникса всех такие эти классные упаковочки. И вот так он выглядит. Тоже размер с руку. Close open. Закрутка, да? Батарейка, да. USB зарядка. На штатив, что ли, можно подставить? Да, можно на штатив его поставить. Вот кнопка включения-выключения. Ну вот, я так понял, открывается тут. Надо снять защитную пленочку. А, это еще магнит. Все, вот на защитная пленочка. Вот такой аккумулятор. Сколько тут сразу идет? 2300 миллиампер. Ну вот, сразу пример. Зарядный вот сюда, видите, как раз влезает. Современное зарядное устройство уже. А вот это магнит. Это магнит. А, вот нож. К ножичку сейчас. Так, оп, далее. Примагнитить. Вот тут резина, защищающая от влаги. Кольцо уплотнительное. Вставляем и пробуем включить. Ну, то, что это закручивается, это уже должно для тех, кто разбирается, уже много говорить. Прикольная вещь. Закрутили. На штатив можно поставить. Можно подвесить. Можно примагнитить. О, ручка закрывается. А теперь давайте включим. А, о. Ничего себе. Ну. Ты вот на темной ткани там вот, внизу прислони, попробуй. Вот да, вот так, чтобы. Ну, не прислони, просто на фоне. А, красный еще, видишь? Угу. Это ночью надо. Тревога. Я не знаю, как белый включить. Надо разбираться, ребят. Только что включал. Подольше жми. Ага. Ух ты. О. Раз, два, три. Вот яркий. Ну, это вечером надо показать будет. Все, подвесил. Хочешь к рюкзаку на крючок. Для похода самые вещи то.
Ну и тревогу тут можно включить на нем. Что у нас в комплекте? В комплекте у нас еще что-то есть. Плотнительное кольцо запасное. Провод зарядный, ну и инструкция. Вот такая. Даже две. Все, ребят. С вами был Олег Кошевой. Сносочки будут в описании. Зарядное устройство я не буду открывать. Потом покажу вам, как работает, увидите. И еще мы сейчас, наверное, зажгем костер с помощью вот этого огнива, этого ножа. Ну вот, ставьте лайки. Увидимся в следующем видео. И сносочки на эти предметы все будут в описании. Пока-пока. О, загорелось сразу. Да ты что? Испытание уже проходит. Ватный диск берем. Здесь у ножа с другой стороны специально покрытие такое, как бы сказать, более грубое или как. Ну, чтобы производить искру. Смотрите. Ого. Все. И она уже горит. Уже горит? А, вот огонь вижу. Да. То есть ножик, ватные Вообще. диски или труд, там, что хотите. Конечно, на туалетную бумагу тоже загорится быстро. Да чего угодно. Лишь бы было. Ножичек рабочий, вообще действительно хорошее выживание. А что нужно на выходе? Чтобы у вас был ножик и чтобы было огниво, которое действительно работает. Ну, свисток не очень нужен. Все, пока.